Расскажите про биологическое поведение. Самые примитивные животные дерутся за добычу. И там есть три стратегии. Кто-то ее добывает, кто-то ее отбивает, а кто-то питается падалью. Следующее поведение животных – это борьба за территорию. То есть называется кормовая территория. Чистой воды феодализм. После этого следующий уровень качества поведения животного – это борьба за самок, то есть за размножение. Следующий уровень поведения животных – это борьба за место в иерархии. И здесь добровичи, примитивная группа, обезьяны и все как полагается. Прайды, стаи. А дальше начинается, собственно, человеческое поведение. То есть это договариваться о том, чтобы мы что-то сделали вместе. Вот это умение координироваться, бухать и кушать сладко сделало из нас, обезьян, людей. Ну и кушать коагулированный белок.